Утро глазами котика. Ой, какой теплый Бася. Бася. Доброе утро, мой хороший. Проснулся, да? Мой хорошенький. Пойдем, я тебя положу на кровать. Так, ладно, иди сюда. Я смотрю. Ой, как скучно. Коробка. Так, интересно, что же в этой долбанной коробке? Так. Так, надо взяться. Что интересно в этой долбанной коробке? Заклеено. Так. Где же интересные игрушки найти? Точно.